Въезжаем в Забайкальский край. Начало Забайкальского края. Еще один карьер. Прям буквально пару километров проехали. Еще один вот такой большой, огромный. Забайкальский край. Ландшафт поменялся. Видите, едем. Сколько километрами прямо въезжаешь, никого нету. Просто никого. Такие территории. Такая красота. Блин, а мы живем в центральной части. У нас нет ни хрена. Кроме водоема. Ни гор, ничего такого. А у них вот здесь вообще прекрасно. Что не мост, то беда. Что не мост, то беда. Они дорожники-то не могут, что ли, с мостовиками-то договориться. Война между друг другом. Это вообще же беда. Каждый мост надо останавливаться. Представляете, здесь одна вода и река на реке какие-то. Вон Бурятские Норты, река. Посмотрите, и каждый мост вот в таком состоянии. Еще тут мосты-то у них были, стояли. Прыгаем мы по мостам-то. С моста выехали, все, дорога нормальная, видите, трамплины тут. Оп-оп. И вот каждый мост, каждый ручей. А тут их просто, блин, через каждый километр какая-то речка течет. Вот опять мост. Видите, этот уже в ремонте. Видите, как они ремонтируют. Все провалилось. Опять ни асфальта, нету никого. Никто ничего не делает. Что-то содрали, тут попытались сделать. Бетон тут они положили, и все. И на этом все закончилось. И теперь только находится на этом мосту кто? Правильно, только охрана, которая охраняет, чтобы у них вот здесь не украли. Кубики вот эти, наверное. Представляете, вот он сидит в этом вагончике. Смотрите на вагончик-то. Там пыли. Вот родничок. Здесь родничок, он какой-то местный, я скажу. Водички наберем. Тут местный, он не заморачивается с габаритом-то. Смотри-ка, хвост-то где кончился. Смотри, сколько машин там, на каком расстоянии висит. Им вообще похрен, они не заморачиваются. Вот это прицеп у него. Прям сколько машин-то везет. Раз, два, три, четыре, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 штук. Остановились на ключике. Смотрите. Здесь тоже с мусором-то беда. Тоже никто не убирает его. Там такие же. Все полное везде мусора. У ключика-то. А тот ключик. Видите, шаман тут тоже тряпочками этими голубыми все обвешали. Туда денежки кидают, мелочь в ключик. Эти набирают, все в очереди стоят за бутылки набрать. Денежки лежат. Прямо от ключа отъехали буквально 2-3 километра. Следующий мост. Я говорю, тут все мосты разобраны вообще на всей трассе, вот этой на всей сибирской трассе. Короче, с мостами у них проблема. От основной мосты-то. По дороге-то по плохой-то мы еще как-то сможем проехать. А вот мост, если будет, то как мы речку-то мы и вплавь-то на таких-то машинах не одолеем. Видите, как они? Все по старинке. Вон, тыр-тыр-тыр. Отбойный молоточек у них. Все, и лопаткой он тут. Техники-то нет такой-то, вот, чтобы содрать-то вот. Они, наверное, не знают. Я говорю, в каком-то прошлом находимся. Все по старинке. Живут по старинке, делают по старинке. Дороги старинные.
Не любят они свои край-то. Вот эти товарищи, которые за него вот эти отвечают за дорогу, за мосты, вообще не любят. Вообще насрать им. Вот они любят, как Забайкальский край. Посмотрите, ведь один мусор лежит, еду. Какая-то гора там, или свалка была когда-то, или навосили они туда, хрен его знает. Гора, его подносит горы. Один мусор лежит везде, он. Куча на куче лежит. Тоже здесь с этим, с мусором-то беда. Короче, все мосты. Больше не буду я за эти мосты показывать. О, поняли все, кто здесь едет? Каждый мост, каждая речка, все. Чуть не до полной остановки останавливаешься. Трамплин на трамплине на мосте-то. Того, гляди, мост, судя по тому, что я увидел, в каком качестве эти мосты вот они стоят. Я каждый мост пересекаю, и каждый мост, я думаю, что я провалюсь на нем. Продавлю его. Забайкальский край составляет целых 52% всей России. 10% природных ресурсов находится именно здесь. Площадь Забайкальского края около 500 000 квадратных километров. Практически, там 480 с чем-то. Численность населения в Байкальском крае менее 1 миллиона человек. Короче, добывается здесь практически все. Не вкладывается сюда от слова совсем. Просто ничего. Я не вижу, что что-то здесь какая-то инфраструктура, развитие, что-то было. Ничего здесь нету. Вообще тупо забытый богом регион. Отсюда все сосут, как в принципе с любого региона. Где любой регион, где-то трубы стоят, где-то экскаваторы, где-то все сосут. Ничего не вкладывай. Вообще никакого развития нету. Такой край. Тут туризм должен был развит быть. Тут дороги все с освещением должны быть. Чуть не с подогревом. Столько денег в крае. Все деньги куда? Все деньги кто-то либо тырит, либо все это находится в каких-то частных руках, где-то все добывается, это все куда-то уходит не туда, куда надо, короче. В карманах оседает, а на регионе вообще никак не отражается это. Это губернатору Осипову надо привет, мы тут все водители губернатору Осипову привет мы передаем. Пламенный. Чтобы ему икалось, блин, до конца его жизни. Чтобы быстрее он тут вот эти ошибки все исправил. У них тут перевалы, подъемы, спуски. Хрен заедешь куда, блин. Либо колодки сожгешь, либо топливо все спалишь. Посмотрите-ка, это вообще тут огонь. Ну вот подъем. Чё? Дорога-то. На подъеме-то подымешься. С полок-то все послетает из машины-то. А как тут вот потише-то ехать? Видите, здесь пейзажи другие, не такие, как были. О, местный завалил, короче, мазу-то. Нормально он. Аккуратненько так, чтобы никого не мешать. Нормально он крана-то угомонил надолго. Солярка уже 79,50. Только сейчас вот буквально заправлялись недавно по 70 рублей. Фига себе тут. Цена-то скаканула сразу. Красота какая. А эти озера у них тут, рыбку половить. Вообще прекрасно. В поселке 3 человека. Все для них. Все пастбища, территория. А вот 3 человека владеют такой площадью. Молодцы. Позавидуешь. Спокойно, никто не мешает. Делай, что хочешь. Развивайся. Осваивай территорию свою. Вот еще одна стояночка. Остановился вам показать. Все тут классно.
Ленточки завязанные. Видите, что это такое? Уважаемый путник, отнеситесь с уважением к субургану, не сори и не кричи в этом месте. И пусть удача сопутствует у вас в пути. Да благословят вас три драгоценности: Будда, Драхма и Санграха. Ступа просветления. Приносят денежки, ложат, яблочки. Кто чего, кто чем богат. Видите, денежки лежат. Везде тут, вот видите. Здесь, смотрите, все тут все деньгами просто усыпано. Все классно. Но вот эти туалеты, это вообще огонь. Просто не зайдешь ни в тот, ни в этот. Построили, блин, все тут возвели, все красиво. Видите, денежек сколько валяется. Только собираете деньги-то. И, ну, уборку хватит. Говорю, даже этот, ну, не хочу показывать вам туалеты. Это просто беда. Я ходил там за туалет сходишь, в туалет не зайдешь. И там вот такой же туалетик еще стоит вот за этой ступой просветления. Ужас. Все деньгами, посмотрите, все деньгами усыпано, вся дорога в деньгах. Тут насобирать, я говорю, тут хватит, посмотрите-ка, деньги-то лежат прямо он вкатанные в асфальт. Видите? Вся дорога в деньгах, просто вся вот здесь усыпана мелочью вот это. Вот он, туалет-то, который за ступой находится. Там вообще, я не понимаю. Он просто битком, он просто полный, его ни разу никто не чистил. Останавливаются люди, заходят, стошнит, проблюются и поедут дальше. Не знаю, тут тоже в Забайкальском-то крае год моста. Короче, все мосты в ремонте. Все. Которые не в ремонте, нуждаются в нем срочно. Ну, животные-то. Вообще весело. Автобус у них тут. Они в автобусе отдыхают. Волга вон там стоит. В Волге могут посидеть животные-то. На детской площадке гуляют коровы. Вот самые счастливые-то здесь это вот животные. Вот, блин, вообще у них свобода. Никто за ними, я вот смотрю, ни пастухов, никого нету. Лошади, коровы, все гуляют сами по себе. Куда хотят, туда идут. На дороге стоят везде. Блин, вот это самые счастливые здесь это вот животные. Такая свобода, предоставлены сами себе. Мост какой хороший. Вот уже второй такой мост проезжаем. Это Гарикацан. Это Гарикацан. Видите, здесь тоже. Вот они тут мосты-то бетонные. Вот класс. Бетонируют там. Вот. Бетонные мосты. И более-менее, хоть не прыгаешь на них. Это вот третий мост. Уже более-менее мы проезжаем. Это вот 160 километров до Читы осталось. Вон едешь опять. Прям поле. И свалка лежит. Мусору хер знает сколько валяется тут в округе. Вон. Одни пакеты по всему полю. Нормально. На равнине-то. Свалку сделать. Чтоб ветром-то я тут раздул и все. А у них тут ветра-то постоянно дуют. Нормальные. Смотрите, здесь территория-то. Одни поля. И посередине поля мусора свалка. Вообще красиво. Это у нас этот Черемхово. Вот около Черемхова эта свалка находится. А вот Платон-то у них везде стоит, работает. Вот единственная система, которая работает везде, это Платон. Вот деньги-то берут за машины, за то, что мы ездим. А кто их делает, дороги-то, я вот не понимаю. Вы же нам обещали
Платон поставить, и дороги будут нормальные у нас. И где? Вот поглядите, какие дороги-то нормальные. Мне кажется, когда Платон-то не был, дороги-то лучше были. А вы сейчас в 10 раз больше денег собираете с дороги, с этим Платоном. А дороги стали в 10 раз хуже. Вот видите, вот как это так? Вот где пастух, смотрите, вот как ездите. Вот смотрите, он переходит дорогу. Видите, насрал, дорогу переходит. Ну, видите, бегает. Прямо посреди дороги. Прямо под колесами бегает. Блин. Никто не... И коровы гуляют, видите где? На кладбище. Венки вон там едят. Вообще никто не смотрит. Я не понимаю, у них скотина-то не дохнет, что ли, вот из этого дела-то. Ходит по обочинам отдельный мусор лежит. Вот эти остановки, мусорки. Они все едят, хоть коровы подбирают. Я не понимаю, как они живут еще. Тут везде вон они где гуляют, ведь один мусор валяется. Вон там свалка, там разруха какая-то. Вообще не понимаю. Корова, ведь она все ест, все подбирает, идет. Никакого контроля. Один вон по дороге блондится, гуляет, вообще пофигу. Какой-то вообще, какой-то дурдом тут какой-то начался в этом Забайкальском-то крае. К Чите подъезжаем. Смотрите, тут уже не первое поле я вижу. Видите, солнечные батареи. Вон целое поле. У них тут развита эта история. Уже 4-ю я, наверное, приезжаю. Такие вещи. Прямо солнечных батарей, хрен знает сколько, электростанций стоят. Высоковольтки такие громадные подходят от них. Смотрите, какие площадь какая. Вот его сооружение. Вот это там солнечных панелей сколько. Вот она. Вот она бесплатное электричество где. Кто-то его берет просто так и кому-то продает. Для себя-то могли бы такой-то херни наставить на каждом поле. У них тут этих гор, этих равнин, посмотрите сколько. Да тут бы весь регион бесплатно бы питался этим светом. Жадины, блин. Ты что, как так можно? Как можно людям сделать добро? Без наживы-то не получится. Вот автовоз-то, который по 16 машин-то возит, китайский. Фига себе, вот этот прицеп. Нормально. Хрена. Вот это прицепище у него. Тоже вон, глядите. Тоже мусор, прямо у дороги. Вот. Нифига, ни стыда, ни совести у людей нет. Хоть ладно, хоть где-нибудь вон так, чтобы не видно, хоть было нам. Не, прямо на дороге. А вот и Чита. Так близко к ней не подъедем, вот издалека увидим ее. Вот она. В дымке в какой-то. Сейчас набъезднуем мы. Вот столица Забайкальского края. Посмотрите, таблички какие, города обозначения. Видите? Это столица Забайкальского края. Указатель-то. Охренеть. И с той стороны такой же. Ни стелы, ничего нету. Вообще ничего. Что-то я тут еду, тут у них со стелами вообще напряги какие-то. Свои города нифига власти-то не любят. И тут такие стелы должны быть чуть ли не из золота. Столько природных тут ископаемых в дальневосточном крае. Охренеть надо. Видите? Там указатель Чита, а здесь Смоленка какая-то. Короче, все через жопу. Хрен поймешь, почему Смоленка-то. А почему там-то я из Читы выезжаю, а почему в Смоленку-то я с этой стороны въезжать-то. Короче, все через жопу, все запутано. Я говорю, какие-то, блядь, как квест какой-то проходишь, едешь-то. Местные. Я говорю, закон не писан вообще. У нас началась автодорога Амур.
только проехали, вот написано было 11 километров ремонта. Проехали эти 11 километров, шлеп, сразу следующий знак. Еще 7 километров ремонта. Местные нарушители. Ну, там, глядите, подходит. Чик. Подошел, в меня уперся. И пошел. Как все, ни в чем не бывало, все нормально. Как будто никаких сплошных не существует. Все четко. Кто это? Местный? 75-й, конечно, местный. Видите, как они ездят? Правила для всех одни. Не надо там в комментариях ничего мне писать. Правила дорожного движения, еще раз повторяю, для всех. Для грузовой, для легковой, для автобуса. Для всех они одинаковые. Че вы, сволочи, как ездите-то? А потом после вас, блядь, люди в аварии попадают. А вы сейчас уедете. Сейчас встречка пошла, он бы взял да подрезал меня. Мне пришлось на тормоза нажимать. Это бессовестные. Тут надо не транзит, который проходит мимо городов-то, шкуру-то драть с них. Вот, надо с местных деньги трясти, посмотреть, что они творят. Видите, как ремонт-то 70 километров происходит. Они взяли асфальт просто фрезой, содрали весь полностью. Асфальта здесь только нижний слой есть. Верхний слой фреза прошла, содрала полностью. Видите? Вот и весь ремонт. Асфальт содрали, разметку нарисовали временную. Все, ездите. Ездите молча. Кончился асфальт нормальный. Начался. А нормальный асфальт, вон, видите, какой он нормальный-то? Хрена себе там, а. Чик, вот буквально 100 метров. Опять прыг-скок, опять трамплин. Короче, весь Забайкальский край, короче, как и везде, вся Россия в жопе, в полной, с дорогами-то. Посмотрите, бабах, бабах, опять асфальта нету. Чик! Порадовались немного, опять асфальта нету. А вот они, асфальт надо потихоньку начинают ложить. На новую-то разметку. Красавцы. Я говорю, сначала разметку нарисуют, потом положат асфальт, потом еще раз ее нарисуют. По-нормальному-то, по технологии у нас никто ничего не делает. А, они режут, здесь асфальт они не ложат, а то они продолжают резать его. Дружище, а когда асфальт-то положите? Как я знаю? Вы докуда хотите его содрать-то? 70 километра. Так а ты по ГОСТу-то так же нельзя ездить-то. Я знаю. А почему делают-то? Кому надо привет-то передать? Вот дальнобойщики-то ездят, кому мне надо привет-то передать? Вот кто этим занимается? Кто главный этой херней занимается? Завдорстрой. А? Завдорстрой. Завдорстрой? А Кросавтодору-то имеет какое-то отношение он? А, это, короче, Росавтодору привет может, да, передавать? Вот мы остановились с местным, кто вот этим занимается, спросили. Всю дорогу, всю жизнь эту дорогу в ремонте, говорит, сделать не могут. Вся дорога, он говорит, сейчас будете, говорит, ехать, вся дорога вот такая будет срезанная. Там режут, но нигде не ложат. А если ложат, то, говорит, такой слой ложат, но сейчас, говорит, машины сильно тяжелые стали здесь ходить. Никто не контролирует. Ни одной весовой, я вот проехал, ни одной рабочей весовой нету. Чтобы вот кто-то контролировал вес автомобиля. Что, сколько он везет. Местный, говорит, возит. Вообще тут похрену сколько. Сколько хотят, столько и везут. Вот вам зато вот такая дорога. Она такая и будет. Это привет Росавтодору передать надо, сказали. Но тут местные. Ну, это филиал Росавтодора они здесь делают. Без Росавтодора здесь никто палец об палец не стукнет. Все, всем заведует Росавтодор по всей России. Вот этому нам тоже, человеку-то привет надо передать. Кто это у нас тут? За наши. Выборы губернатора. Реклама-то ни фамилии, ни имя, отчество. Кто это такой вообще? Хрен его знает. Смотрите, какие волны едешь. Раз, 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 раз. Вот видите? Вот видите, опять проехали. Только эта табличка-то... Километраж-то кончился, тот, что был написан. Раз, следующий. Опять капитальный ремонт дороги, протяженность участка 12 километров. Сейчас 12 километров проедем, будет следующий знак стоять. Опять
И вот так, наверное, до самого Хабаровска, наверное, они все пытаются что-то сделать. И делают так, что на ремонт надо заезжать чуть не до полной остановки. Видите, как они делают? Смотрите-ка, обочина. Ну, блин. Короче, все. Я говорю, тут надо чрезвычайное положение уже на дороге объявлять. Ну, это не дело. Это че? Какая нахрен? Да или тогда уберите тогда. Это не делайте, это не федеральная дорога. Федеральная дорога так не может выглядеть. Если кто-то хочет посмотреть на федеральную дорогу, посмотрите, съездите вон в Европе, какие дороги-то. Почему у них-то нормально? Я вот этого не понимаю. Почему у них-то нормально все, ничего не продавливается? Вы че? Вы тут глину, что ли, какую-то, блядь, с замазками, какой-то с пластилином ложите-то нам? Я не понимаю, почему у них-то там ограничения. У них даже ограничений по тоннам нету. Они сколько хотят, столько возят. Никаких у них там колей нету. Никаких ямочных ремонтов я там не видел. Я 5 лет на Европу отработал, по Европе 5 лет проездил. Я знаю, о чем я говорю. Я говорю, в Европу въезжаешь, нарадоваться не можешь. Возвращаешься, блин, к разбитому корыту постоянно, в Россию ты выезжаешь. Красота у них, конечно, здесь вообще неописуемая. Я говорю, люди мечтают тут вот жить. А тут население это 3 человека на всю Читинскую область. Что-то я тут езжу, тут уже сколько времени еду, никаких населенных пунктов, ничего нету. Вдоль дороги, вообще тишина. Просто дорога и лес, горы. Дорога, лес, горы. И дорога-то видите какая? О, бабах. Только сказал, пожалуйста, сразу знаки. Все. Сразу хреновая дорога. Только разогнался. Хренак сразу, вот. Вот это кочка. Оп. Слышали? Вот. Видите как? Вроде с виду-то вроде нормальная заплата-то. Но там яма в ней. Они положили мало асфальта и его продавило вниз. Я говорю, все, это вот не говорят, сильно тяжелые машины ездят. Везут сколько хотят. Не по норме, не по закону. А здесь никто не смотрит. Я говорю, вот здесь и надо эти весовые-то ставить. Ну, они есть, конечно. Но они отмыли деньги. Они поставили, влупили денег, хрен знает сколько. А сейчас ни одна весовая вообще, я не знаю. Вот где-то видел, вот пару штук на всей дороге только работает. На Томской Бездной, по-моему, приезжал, где-то видел. Вот. И все. Больше нигде ни одной весовой. Все приезжаешь, они просто не работают. Некоторые даже и весы-то снятые уже, нет ничего у них.